Короче, отрезал один раз а, другу ухо. Ты? Да. Ого. Вот так. Вот так здесь кишелку делал, понял? Ага. И как-то вроде ухо контролировал, а оно кусочек понял сам. А ты есть. блин, а он говорит, что такое? Дружище, привет, сколько лет, сколько это дорогой. Это тебе подарок с Польши. От меня. Ты Моя команда. Конечно. Это Все хорошо. Все сделаю, как ты скажешь. И в да, ну так, приехал чуть-чуть, не могу понять, где нахожусь. Ну, после Польши, Да, после Польши, Европы, знаешь, перестроился, а тут обратно сюда дороги никакие. Ладно, тут... ты же не надолго. Ну да, сейчас скоро уезжаешь. Родных повидал? Да, да, самое главное, родных, близких все. В, в Одессу ездил. Да, да. В Одессе чуть погуляли. Честно скажу, я боюсь этого города. Да, опасный город. Ты видишь, даже Черноморец вылетает. Невозможно играть в футбол. Ты знаешь, просто такой сейчас уровень чемпионата становится, что многие хотят уезжать. Что, Что ты скажешь по этому поводу? Польша ну, интереснее? Ты знаешь, Польша как бы ровный чемпионат, и нету таких провалов в зарплате, как у нас, там, «Динамо», «Шахтер». И там все более ровные команды, которые, допустим, платят стабильно, и ты даже не смотришь на то, чтобы, ну, там, на заработную плату. Она всегда приходит в одно и то же время. Польша идет по схеме немцев, они тянутся к «Бундеслиге». Ну и на стадионах, конечно, собирается столько людей, что я даже не думал, что больше столько людей ходит на стадион. Уровень, короче, у них. А, ну, уровень, знаешь как, я не беру Динамо-Шахтера. Там таких нету команд. Ну, общий уровень, конечно, конечно, повыше будет. А есть такой прикол, как вот у нас были заезды. Супер игра, три дня на базе. Нет, ты что, там такого нет. <свист> у нас вообще нету заездов. Мы собираемся утром на стадионе, едем в гостиницу обедаем и сразу же на игру. По поводу чемпионата мира болеешь за кого-то ну я ставку ставлю на бразильцев. на бразильцев да ну болеешь все... за них соответственно ну да да ну и симпатизирую португалию Роналду, конечно Ну, просто ты ну, -то топ. космонавт ну, согласись ну, ну, топ. ну ты знаешь это такие как? рождаются ну там раз два вообще поляки поляки что же играют ну ты знаешь как что бы, у них честно, не могу ничего сказать. У них сильная сборная в плане, потому что много играют в Европе, ну, в других чемпионатах, там, тот же Левандовский, там, Блащиковский, Пищики, там, ну, как бы, думаю, что с группы выйдут, а дальше уже... Как не карта не ляжет. Да. А ты видел арсенал выше киевский? Поднялся. Я вообще же, я знаешь, сколько друзей там, людей говорят, деньги немалые, еще их и не платят нифига, там, задержки и так далее. Ну, сейчас, да, там я слышал, что ты задержки. Но... Тавгородский и... же там. Да, да? да. Тёма вообще непотопляемый. Как это он там, я как Да, не он, лучший. В да всегда, он лучший там. там. Ну, молодец, тур. молодец, Тёма, конечно. Ты знаешь, когда уже ничего над тобой не давляет, ты уже такой... Ну, да. Ну, еще тоже отношения надо любить, это чтобы отдаваться, Ну, конечно. Согласен. Ну, ему уже сколько? Да. Уже не молодой, лет, но интересный. Лет под две. <свят> <свят> да, нет, тема молодец. Да. Это же не пропивается, это же ну если да. есть, то оно есть. Помни, <свят> какая у нас команда в арсенале тогда была. А командёха у нас была, конечно, топ. Ну да. И по в принципе и по игре и постоянно шутки на тренировках гусь помнишь он свяжил нормально Витя Витя помнишь Витя Витя а потом оказалось я Виталик как тебе в Польше вообще все нравится ну ты знаешь как бы вообще другая жизнь в плане вот после Киева там Украины знаешь ты я вот приехал Настолько все спокойно. Плюс я еще в таком регионе живу, где он считается один из самых лучших в Польше, Север Польши. На Балтийском море три города. Гданск, Дыня и Сопот. Сопот – это как Одесса, там все гуляют, там все отдыхают. А, -а, -а, -а не холодно, конечно, что Ну, ты знаешь, там идеальная погода для тренировок 23, 24, да -а -а. 22. Да -а -а. И ветерок такой. То есть там нету такого жаркого лета, как у нас бахнуло 30. А зима а не сильно холодная? Зима, как у нас. Это燈. Да. Такая вот, знаешь, ну, честно, все отличия, дороги, вообще люди, знаешь, пит... ну, продукты, там рестораны, там торговые центры, там, ну, все, все спокойно настолько, что, ну, как бы каждому я считаю, что надо что-то изменить. Там я хотел выйти из зоны комфорта, когда друзья здесь все приехал туда, никого не знаю, ничего не новый знаю. Новый вызов для себя. Да, новый вызов. Это же всегда интересно, знаешь, для будущего потом да. оно поможет. А не так сидеть всю жизнь на одном Они месте, образно говоря, играть всю жизнь в «Шахтере» или в «Динамо» и ну, не увидеть ничего другого. Ну, у каждого свои там приоритеты. Мы с тобой общались, знаю, что там очень жесткая дисциплина и штрафы по поводу лишнего веса. А да ну по это вообще это просто. Да? Сейчас, сейчас вот еду, э, то, что помимо веса, так еще жир будет мерить. Если жир там на процент больше, ты платишь 1000 злот. Ну, это эквивалентно 300, 300 евро. 300, Нет, 250 евро. То есть 1 к 4 да, да, да. 1 евро 4 То злота. Есть, и ты платишь, и ты, ты каждую неделю тебя измеряют, ты должен в форме держать, питание должен... Хорошо, все объясни, это. объясни, мне и, допустим, всем, как, как вымеряется процент жира это что такое ну, это... это такая штука которая пропуск пропускной э... ну ты становишься как там такие весы плюс такой прибор ты берешься руками и держишь током пробивает по да да по и получается по соотношению жира в в организме да? да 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 хорошо скажи мне а как держать этот жир в норме постоянно делать кардио постоянно, а, типа чтобы разгонять да, это все, да, постоянно кардио и нельзя не кушать ни сладкое, ни воду, ни алкоголь, ничего вообще нельзя, ну чтобы держать его. То есть это реально профессиональный подход э, во всей Европе. И вот я с поляками общался, Левандовский, который uh -huh. в Баварии играет, они рассказывали, чудак просто после игры собирает всех друзей в доме огромный, садится, ужин, все там накрывают, все делают. Он выпивает 150 грамм бокала вина белого, посидел, пообщался и говорит, ребята, вы-то можете дальше пить, а я иду спать. Вот это... И чудо... Сколько? По 30 голов за сезон да. в Германии забивает да. машина. То есть там в Европе, как бы, если ты не будешь профессионалом, то обратная дорога до Полтавы, как говорят. Ну, ты знаешь, первые два месяца я вообще, я просто, я ложился спать, и мне ничего не снилось. мне я... э, Нет, слушай, я ложился спать, Конфе, и я так это. вот, э, мне только еда снилась, только еда. И я так побыстрее, все, уснул, там, утром уже завтрак, утром завтрак. То есть надо было перебороть да? везде соблазны, везде соблазны, знаешь. Татухи не бьешь? Да не, уже одну. <смех> одну, <смех> уже, одну уже надел на свою голову. <laughs> ты невесты не нашел себя? Не, в Польше. Не, в Польше нет. Не, в Польше не надо. <laughs> Короче, ты жениться не собираешься еще, да? Ну, пока нет, но уже задумываюсь. Это сколько тебе? 28. Да ну что? Сейчас на дожде уже трицол будет. Я это всегда называю опыт. Ну да. Это может опыт, и горький, который, может и… Да, который надо пройти, прочувствовать и… Но главное, чтобы после опыта ты не остался без штанов. А твой фаворит какой на чемпионате? А кто играет? Честно тебе говорю, я... Не знаю, мне... Мне чисто вот как-то, знаешь, насчет команд... Я вот думаю, бельгийцы как-то. Да-да-да, тоже хороший. У них очень крутая молодая команда, знаешь. Ну, тренер у них какой-то. Да, Найн Голану не взял. Учишь ты языки или нет? Язык? Ну, конечно. Войте? Ну, конечно. Знаю очень много. Мультики все знают. Да, они там легкие. Очень легко. Одно расскажи какое-то слово, одно, скажи, какое тебе самое смешное и запоминающееся. Ну, знаешь, история такая: у нас тренер был, его сейчас убрали. будет другой. Он постоянно ходил и говорил мне Анджей, усмехнись. Ушмехнись? Ну, типа, э, ну, улыбайся. Не. Да, улыбайся. И это каждый день, ты понимаешь? Ну, то есть доходило уже до такого смешного, что просто, ну, я не могу просто в, в обычном состоянии быть. Я должен постоянно улыбаться ему. То есть, ну, я этого не понимал. Знаешь, как бы. Ну, взрослые ребята уже все знаешь, там это. Он говорит, у тебя все нормально с настроением? Я говорю, да, все нормально, ну выхожу, тренируюсь, все нормально, там ничего недовольство не недовольства не показывают, просто, ну знаешь, настрой, и... настрой, да, да, ну ему именно надо, чтобы ты улыбался, чтобы ты был счаст... ну, такой счастливый, вот это такой, знаешь, подход в Европе. Короче, ты доволен, что уехал, да? Да, ну знаешь, как попробовал, сейчас еще на год продлил контракт, думаю, что Сейчас вообще возьму за язык, буду полностью, чтобы ну, в идеале знать его, знаешь. Шиско добже, Егор? <свес> шиско, это типа все хорошо? <свес> типа жизнь хороша, как-то так? Или? Ну, ш, э, типа шиско добже, Егор? Это типа все хорошо, Егор? Уровень, да. Это Лига Чемпионов, да? Подожди, да, нет, поворачивай, ага. Супер. Порядок? Да, да. Так, погоди, мы сейчас тебе еще подарок подарим. Короче, рад был тебя видеть. Брат, тоже. Обязательно заеду. Заезжай. Кальчика. Короче, ты мне футболку подарил, а я тебе шампунь. Ну, буду мыть голову в Польше и делиться иди с поляками. Пахнет, Спасибо, пахнет, брат. срезал. Как начала кровь, фигачить. Полтора часа не, могу, не можно уснуть. Я уже сюда это, салфетки налепил, понял? Оно а ну, и прям капает. Офигеть. Короче, что мы только не делали тут? get that money that money don't get me oh how it's funny why they all wanna be the g and i'm a made man i got them fat pockets i hustle harder watch how i skyrocket i push that big thing own them big wheels. that thing so sick make your